Всем привет! Сегодня поговорим о скрипе в подвеске Lancer 9. В общем, такой неприятный скрип. Все облазил, пролазил. Ничего, короче, не мог найти. И в итоге вот сейчас покажу, как вылечил. Сейчас вам попробую записать скрип, во-первых, сам. Не знаю, слышите, нет? Так, сейчас, поехали. Я думаю, было слышно. Сейчас вам покажу, в чем проблема. Так, ну вот, смотрите. Видите вот этот вот шланчик? И он в пружинке. И видите такие следы на боковушке? Вот этот источник скрипа. Получается, вот ты едешь, они трутся. Она трется, вернее, пружинка эта. И получается вот такой вот скрип. Вот он шланчик. Вот это вот, не знаю, почему так происходит. Может быть, вот это вот крепление здесь немножко изогнулось. Хрен его знает. Непонятно. Надо сейчас будет посмотреть, как с той стороны. Вот, и вот она чиркает вот здесь вот. И все. Сейчас я брызну ВДшечкой. И прокатимся назад и посмотрим результат. Так, ну вот смазал я это место, эти пружинки. Вот, в общем, теперь еду по неровностям и слушаем результат. Большие. Все, видите, никаких звуков. Так что кому-то помогло, если то хорошо. Всем спасибо, всем пока.